друзья! Это Никита Пондик. Сегодня я буду играть со своим подписчиком. Вот его айдишка. Приглашаем его в лобби. Так. Ставим соревновательный. Вот так. И поехали. Извините, но у меня я чуть-чуть приболел. И поэтому ролики не так буду часто выходить. Извините, пожалуйста. Так, мы заходим. За спецназ. Ой-ой-ой, 40 FPS, как неудобно. Я, кстати, все свои скины продал, видите, только вот остались какие-то дешевые. Ну, на Юспик хотя бы и Дигл. Ну и вот этот. Ну и все. Ой, что так FPS проседает? Ой. Вы, кстати, замечали, что у Эмки теперь на 5 патронов меньше? Стреляет, что-то пытается. Что-то на ножах хочет. А нет. Не хотит на ножах, ну ладно. Оба-на. Эмку подобрала. Так. Вот такого туда бота. Конечно, у меня большой. Игра на дигле. Меня бесит эти 40 FPS. Эх, ну ладно. О, бомба. Оцените скилл в комментариях. Я, наверное, заберу эту пушку. Вот вы играете там, я не знаю, вот в союзники, да? Если играете, то какое у вас звание? Вот у меня Сильвер 2. Ага, видел.
Не, мы играем только бойтенка. Так. Ждем. А. Капец, у меня им прокачан. Ой, муха, муха, муха. Муха это топчик. Ждем. Ну высунься. Я буду ждать до Тагова. Я говорил, Дигл топ. Возьму авик лучше. Вот такой у меня авик. Эх, я продал тот свой любимый. Ой. Вот просто куда эти пули все время летят? Вот. Ну ладно. А что она стояла, я так и не понял, короче. Блин. Да. Пора наказывать. Вот такая флешка, короче, вы опрокидываете. Вот тут все игроки, получается. Я ее использую обычно на матчмейке мне. Ага. Это что, она мне что ли поддавалась? Сейчас... Ой, я тупой, баран. Какой я тупой, баран. Так, опа. Я ее понял, короче, все. Пора наказывать по жесткому. Миромуху, гранатки. Опа, она. Обожаю свой пинг.
Извините. Оба, да? Да, видно. Ой-ой-ой. Берем калашик. Вот такой у меня теперь калашик. Бомба. Угу. Ну просто, куда эти 40 FPS? Не умею так играть. Я обычно играю там 60, 90. Ну, 35, найс. Я так и знал, что она там будет стоять. Играю я абсолютно бесплатно. То бишь не надо мне там кидать донат. Чисто пишите. Ну, добавляйте меня в друзья. Пишите мне в личку. Пошли там это. Сыграем. Ну и все, в принципе, что еще. А я ведь мог просто запомнить. Кстати, кто знает такой баг, что делаешь настройки видео средними на оружие, и у тебя вот такой скин появляется на вау. Смотрите. Еще и с моим голышом. Ребятки, не надо стоять только на одном месте. Надо бегать. Не надо крысить стоять. Не надо. Особенно. Ой! Одно хп. Я извиняюсь. Вот одно хп осталось, я ее убил. Ну, молодец. Нечего сказать, молодец. Еще раз вам скажу. Давайте я вам сейчас свой айдишник вы там скопируйте, там напишите, там добавляйте меня просто в друзья, получается. Ну и все, и пишите, пошли там на видео или не видео, там, типа на какой-нибудь скин. Ну, вот так. Сейчас напишу, подождите.
Это что выбираю? Три точки. Ну, давай. Блин. Покажу. Вот, ребята, мой айдишник. Вот общая статистика. Вот союзники. Сильвик второй. История матчей, вот это все. Ну, да. Что это? Ну, кто знает, тот знает. Что такое ID? Ой, подождите. А тут тренировку нельзя выбрать? А, блин, фигня. Ну ладно. Это что-то куда-то мои FPS-ики делись. Я говорю, у меня обычно 60, там 90 FPS, поэтому я не знаю. Поярче сделаю. Ну давайте теперь я затех. Сразу фул закуп. Вот оттуда выйдет. А. Блин. В смысле последние патроны 14 штук? Вы чё? Лютый скам. Что ты гранаты тут раскидываешь? Куда ты побежала? Не, это граффити у меня последнее осталось, так что нет.
Ага. Пойдем. Ой. Испугался. Неожиданно. Нифига! Нормально. Тан-тан-тан. Ау! Пиу! Это тебе скучно. Ой-ой-ой, что это плюс поднялся-то резко. Ребят, кому нравится, не нравится BTS, пишите. А кому нравится, пишите. Почему эти... Блин. Почему эти китайцы вам так нравятся? Это ж попсёры конченые. Фу. Оба-на. Это ж попса. Послушайте группу Крик. Крик. Я когда вы, так что это... Ну там... Крик. Короче, гимн рока. Там правду говорят про попсу. Металл ржавеет. Топ раскидать Никита, Понзик, Пачек. Так. Блин. Ждем. Просто ждем. Где она? Бантапик. Вот меня, типа, добавляет, кидает мне заявку в друзья в стендофе, да? Потом я спрашиваю, как ты меня там нашел, да? А он мне такой, да просто нашел, типа, я в катке его даже не вижу, а он меня просто как-то находит. Как это понимать?
Вот так не делайте. Пишите, если я вас спрашиваю, типа, сразу можете написать, типа, ну так и так, типа, на твоем канале был. Типа, зачем вот это за мудрона? Ой-ой-ой-ой-ой. Еще не последний раунд. Че, в сухую, что ли? Я даже не потею. Хоп. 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 Сюда. Вот эти 40 FPS мне вообще не нравятся. А некоторые в 30 и в 20 играют, и их все устраивает. Я вот этих людей люблю. Потому что они не жалуются. Ха. Ха. Ич. Это они не жалуются, блин. Их потому что все устраивает. А вот эти вот... Ой, а у меня тут... Ой, как мало FPS, всего-то 120, блин, как лагает. Ай, меня это капец бесит. Сухая. Просто сухая. 10:00:26. 00:10:0. Ничего, ничего. Че там сколько? О, уже 27 минут. Чисто 30 минут сидим, играем. И это только 2 катки. Еще раз говорю. Вы добавляйте меня в друзья. Айдишник сейчас опять покажу, если вы там не это. Досмотрите, пожалуйста, видео до конца. Но это уже практически конец. Молодец. Хорошо. Играем. Давай. Все, ребяточки. Вот мой айдишник. Имя надо поменять. На мой YouTube канал. Вот. Ну, сколько, кстати, вообще стоит? Ну, буду заканчивать, так что это... Давайте, пишите.